Всем привет! Вы на канале Анастасийка ТВ. Сейчас мы вам расскажем, как мы сделали вот такой вот камин. Для этого нам понадобятся коробки вот такого плана, одинаковые 7 штук. И скотч. И мы будем перематывать вот эти вот неровности скотчем и делать коробку более плотнее. Вот таким вот образом мы перемотали наши коробочки. Вот, полностью перемотали, чтобы она была плотненькая. 7 штук. И будем делать с них камин. Вот мы смастерили из коробок форму камина, которую хотим видеть. Теперь мы будем его декорировать, наш каминчик. Для декора мы возьмем рулон вот такого вот камешка и будем наш камин обклеивать такой вот обоей в камешек. Мы выбрали обою недорогую. Она идет бумажная, не клейкая, а бумажная. И будем декорировать наш камин вот такой вот обоей. А клеить мы будем не клеем, а скотчем. Обою будем крепить к коробкам. Вот такой у нас получился камин. Мы его обклеили со всех сторон обойкой. А теперь будем его украшать. Ну что, ребята, вот такой у нас получился бюджетный камин. То, что было у нас, мы украсили наш каминчик. Вот такие вот сделали свечи своими руками из кофе. Вот свечечка из апельсина и салфетки. Ангелочков поставили. Так украсили наш камин. Если вам понравилось, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. Всем пока-пока! Анастасиечка, помаши, пока-пока! Настя, помаши, пока-пока! Пока-пока!